Ну, э, во-первых, мне хотелось бы втройне извиниться перед э, каждым из болельщиков, который приехал сюда, в такую погоду плохую, из болельщиков Днепра. И вдвойне перед э, болельщиками, которые остались э, за результат прежде всего. И другой момент. Есть э, два типа футболистов. Одни, которые отдают все свои силы, все свое желание, всю свою страсть для того, чтобы команда стала сильнее, для того, чтобы команда стала лучше. И есть другие игроки, которые используют команду для того, чтобы самим выглядеть лучше. Вот сейчас такой тяжелый период для Днепра. Мы просто поймем со временем, кто из них действительно достоин защищать цвета Днепра, защищать честь города, а кто нет. Поэтому для нас это тяжелый момент, но вместе с тем и своего рода экзамен и для нас, и для них, чтобы понять, кому из них по пути с Днепром, а кого рано или поздно команда уберет, и они не будут играть здесь. Может, это будет молодежь, которая подходит. Сейчас мы не можем заявлять новых игроков. И для, для других игроков, для игроков Днепра, это будет своего рода такой экзамен. А что касается ну, самой игры, то я хотел бы поздравить Волынь вот, с победой, а какие-то вопросы по игре задавайте сами.